Доброго вечера, в эфире программа «Репортер». Я Сергей Служаев. Устраивайтесь поудобнее. Сегодня предлагаю вам околонаучный разговор. Учиться, учиться и отрываться по полной. Самарские ученые открыли сезон состязаний слэмеров и интеллектуалов Science Slam Самара 2014. Свои доклады, исследования и диссертации они принялись защищать не в скучных университетских аудиториях, а в крутых ночных клубах. Нести науку в массы было решено без белых халатов и строго в отсутствии преподавателей. Репортер побывал на битве умов и понял, что ничего не понял. От такого аншлага даже организаторы в шоке. За час до начала шоу прорваться к сцене уже попросту невозможно. Толпа такая, что в пору мировых гастролеров зазывать. Однако сегодня качают зал лишь звезды местного разлива. Самарским тусовщикам они предложили применять танцпол на гранит науки. И если не сгрызть, то хотя бы сплясать на нем от души. На первый Science Slam э, пришло чуть больше 300. Мы думали, что в этот раз тоже будет столько же. Но сегодня пришло 500 человек. И это супер. Организаторы уже второго по счету Science Lama признают, их шоу-зрелище не для слабонервных. Классический образ ученого они уже давно вывернули наизнанку. Потому и людей с настоящими степенями и званиями сюда не позвали, боялись от такого словоблудия преподаватели в обморок попадают. Но и они, как оказалось, не прочь подать жару современной науке. Это шикарно. То есть науку надо делать там, куда ходит молодежь. Ее нужно пропагандировать в тех формах, в каких люди способны ее услышать. Пока самарская тусовка удаляет свою жажду знаний чем погорячее, на другом конце города один из слэмеров готовит свои коктейли. Молодой химик из политеха точно знает, мешать что попало не стоит, реакция может быть непредвиденной. До его выхода на сцену остается меньше часа, но он время не торопит. В этих банках и склянках он дистиллирует, разводит и смешивает составляющие успешного слэмера. Обычно запланирована научная синтезы. Смотрим, что у нас было сделано. Донор на акцепторные циклопропаны с элидами впереди. Это очень интересно. В глазах больших ученых Дмитрий не последний химик в Самаре. Его уже цитируют и печатают по всему миру. И хотя ему все эти молекулы соединения откровенно нравятся, свою жизнь в пробирку он пока не заталкивает. Единственная реакция, которую парень признает везде и всюду, оглушительный смех. Друзья, под... На сцене свою сложную и страшную науку Дмитрий на ура превращает в зрелище без цензуры и без купюр. Такую химию зритель проглатывает сразу, уже через пять минут у молодого интеллектуала появляется больше поклонников, чем за всю его научную биографию. Его коллегам по сцене везет То, явно меньше. Первый раз представленный на экране я держу в руках. Оно в принципе работает, немного дрыгается, сейчас мы вам помашем рукой. А, нет. Все, сломалось. Определять победителей этой битвы организаторы Сайн Слэма решили старыми добрыми аплодисментами. Но то ли зрители ничего не поняли, то ли наука оказалась чересчур. Переходящий кубок ученых боев пару боксерских перчаток пришлось делить пополам. Это очень круто. Мероприятие очень веселое вышло. Мы победили вместе с студентом с ГАУ. Это потрясающе, на самом деле, с ГАУ. Прошу прощения. Это действительно здорово. Я думаю, прецедентов таких не было, может быть, даже в мире, где этот Science Slam организовывается. Класс. Организаторы Science Slam обещают поставить производство модных ученых на поток и передать с перчатки в руки новых молодежных героев. Учитесь и будьте умными. А я на этом прощаюсь. Увидимся уже завтра.